ТВ представляет. Как малышу маму нашли. Заблудился в лесу малыш на тонких ножках. Без желтых пятнышек стоит и плачет. Мама, мама. Все мамы в лесу переполошились. Из дупла бельчиха выглянула. Из норы барсучиха. Из берлоги медведица. Из опенка зайчиха. Даже лягушиха из болота выпрыгнула. Все учитают малыша, а он не унимается. Мама, мама. Чего плачешь? Посмотри, сколько мамочку выбивай. Я и сама мама. Моя мама не такая. А какая она? С хвостиком? Нет. Волосочком? Нет. Может, она лохматая? Нет. С длинными усами? Нет. Мам, она зеленая. Нет, не зеленая. Знаю, твоя мама в веях. Ничего себе, мама. Ой, не могу. Где же вы такую маму видели? И все мамы тоже стали смеяться, потому что они представили ничего себе маму. Какие приметы у твоей мамы? У нее ушки на голове. Знаем, знаем. Когда ребенок знает приметы своей мамы. И по приметам малышу нашли маму. Догадались, какую? Мамочка, я так рад, что я тебя нашел. Я тебя люблю.